За результатами проведення комплексу негласних слідчих розшукових дій в рамках кримінального провадження, розпочатого за фактом розбійного нападу на мешканку міста Хмельницького, працівниками Хмельницького міського відділу затриманий житель Волошиського району 1983 року народження, відносно якого на даний час обрано міру запобіжного заходу у вигляді арешту. Відповідальність за дане кримінальне правопорушення передбачена частиною 3 статті 187. Криминального кодекса Украины, там предбачая покарание в выгляде ведь 7 до 12 роки у воли с конфискацией майна. Ничего он не показал, он сказал, я газовщик, пришел проверить э, плитку газовую. И где у вас тут кухня? Пошел сразу на кухню. Я говорю, а где же вы писать будете? У вас ни, ни книжки никакой нет, нет ничего. А он, видимо, в это время, вынул из, когда я доставала паспорт, вынул из-за пазухи бутылку. Когда я паспорт на стол положила, гляжу, возле ножки стола стоит бутылка с хмельницкого пива. Я говорю, я сразу поняла, что-то неладно, и так немножко отступила в сторону. А он бутылку взял и меня по голове стал бить. Но, очевидно, он сначала по лицу ударил, я упала а потом стал бить, пока не разбил эту бутылку. Бутылки мало, видимо, я кричала, я же не помню, что было. То он взял табуретку, а табуретка дубовая, прочная, я нарочно купила такую прочную, думаю, чтобы подольше послужила. А он это самое, ей начал бить, когда ж ты замолчишь, значит. И когда, в общем, я вообще замолчала, я только почувствовала, что кровь течет сильно. Вот, и он вынул серьги, и колечки у меня были. Я говорю, как тебе не стыдно? Ты же память, говорю, мою загубил, память ты забрал. Мне оно плевать было уже на то золото. Я говорю, ты хотя бы сказал, бабка, дай кольца серьги, да и все. Но не так, он думал, что он убил меня.